Что-то много выпало первый раз. Первый раз что так лежит. А что он? Что вы сразу таял? Так темно. Темно? Так, папа, куда мы едем? Скажи. Я знаю, куда нас везут. Яна, куда ты нас везешь? Куда ты нас везешь? В лес. В Брест? Брест. Я думал, в лес. Тихо, песенку поет. Песенку поешь? Песенку поешь? Дед без зубы. Зубы Да? болота. Где было? Вот на таких вот болотах море было. Там точно такие же кочки. А это тоже болото? Да. Вот это. И там тоже можно утонуть? Да. В этом болоте? Ну тут не знаю, тут может не так, а там трясина. Вот тут раньше домик был. Там это сарайчик остался. А что за домик был? Был домик железнодорожников. А, я думала там... Жили там. Чё это? Начальник станции, там, когда станция работала. Да. Когда мы по грибы ходили. Там это болото, потом дальше. Угу. Там лисички, краснюки. О, смотри, какое болото. Точно. Там можно утонуть тоже. Не утонешь. Нет? Нету зубков. Мишка съела. Да, мишка съела. Он показывает свои зубы. Папа тоже без зубов. Да, будете 2 деда без зубов. Все, приехали в Брест. Ну и сейчас идем, куда нам надо. По делам. Янка тут снежки лепит. Ага. Да? Да. Папа, нас подождешь? Папа с коляской пошел. Первый. Так, смотрите, это домик 1925 года. О, какой балкон классный. Старый. Белый. Это мы пришли на рынок. Брестский рынок. Смотрите, сколько голубей там сидит. Пошли покормим. Подожди, я покажу. О, смотрите, сколько голубей. А у нас как раз стали семечки. Сейчас мы их хотим покормить. Пойдем на эту сторону. Класс. Эй, крапивики. Дай мне семечек, папа. Голодненький. На руку сел. Сколько много, капец. Все голодные. На руку сел, глянь. Где? Не боятся, да? Они ручные здесь. Дай. Прикормленные. На. Держи, корми. Корми. Отдай им все семечки. О, классно летает. О, мой дядя повар. Привет. Ой, он с чего-то сделали такой, с гипсом. Выбирают нашими папой обувь. Покажи, какие ты выбрал. Да. Второй. Тихо. На вечер буду делать рубленые котлеты. Вот. Так, муж мне нарезал, смотрите. Мяско. Сюда добавлю. Картошечка варится на пюрешку.
Блинчики, как видите, еще остались у нас. 4 порций еще остались. Будут на утро чаю попить. Спешу, все хотят кушать, все голодные. Папа в особенности наш холодный. Так, чесночок надо срочно, Саша, почистить чесночок. Так, сейчас я чесночка быстро почищу. Вы знаете, я так не люблю быть кушать, когда у меня здесь все вверх дном, когда у меня море посуды, депрессия начинается сразу. Посуда там грязная, да, там кастрюли, плита грязная. Нет никакого желания варить кушать, пока не приберу. Все. И ставим разогретую. Вторую достану сковородку. Картошечка наша проваривается. Сюда еще можно по желанию добавить майонеза, но я не буду. Не буду майонез добавлять. Меньше химии, меньше. Картошку сделаю помну с маслом. Это то же самое получается, как отбивнушки, только, ну, может, даже быстрее, чем отбивнушки делать. Ну, только нарезать надо. Ну, в принципе, то же самое, что набить, что отбить, что нарезать. Ну, просто так. Для разнообразия можно так сделать. Кому нравится. Ну, кто хочет, да? Так, картошечка наша сварилась. Я ее процедила, сейчас буду менять. Так, вот такая вкусняшка у нас. Будем кушать. Так, сюда огурчика еще с подвала. Ой, только сейчас среди ночи никто не захочет, конечно, в подвал лежать. Ничего страшного, будем есть без огурчика. Нужно обязательно добавлять сюда крахмал, потому что оно не скрепится, будет разваливаться все. Крахмал дает, скрепляет.